Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп, весна 2024 года. Как изменится ваша жизнь? Давайте узнаем подсказки карт. И планетарно же у нас Юпитер переходит в конце мая из знака зодиака Телец переходит в знак зодиака Близнецы. Для вас это дважды хорошее событие. Почему? Близнецы, как, собственно, и Водолей, в знак которого переходит Плутон, так и вы, мои дорогие. Это как одна стихия — воздух. И что такое воздух? Это интеллект. И если мы прежде говорили, что Юпитер в знаке Телец — это больше отношения и финансы, вот эта ось и все дела, которые вокруг этого строились, то теперь, в конце мая, и кто-то может чувствовать уже заранее вот эти энергии, в конце мая Юпитер, планета счастья, перейдет в Близнецы, и это будет означать совсем другое направление. Ось, как будто финансы и моя свобода. Моя индивидуальность, мое самовыражение, моя самодостаточность. И, скорее всего, уже к весеннему периоду словно сложилась какая-то данность. Мы большими будем реалистами в течение весны. Может быть, уже теперь вы подводите своеобразные итоги, потому что есть какая-то конкретика, когда хочется видеть не то, что эфемерно, а что же происходит на самом деле. И мы можем задавать себе такие вопросы где-то в преддверии весны. Во что я вкладывался или вкладывалась? И что из этого получилось? Каков результат? Каков итог? И что дальше? Поэтому планировать мы как будто, неизбежно будем что-то совершенно другое. И у нас сегодня две колоды. Давайте узнаем подсказки. Это колода Таро Истока и замечательная колода, колода добра, которую прорисовала таролог с большим стажем и художница прекрасная, великолепные тут образы метафорические и, знаете, вдохновляющие такие. Так вот, Колет Барон Рид, она подает карты с позиции позитивной психологии. Вот и мы, мои дорогие весы, давайте будем чуточку добрее к самим себе, милосерднее. Будем добрее и внимательны к собственной мечте, ведь это очень важно в эпоху Водолея. И мы достанем три карты месяца март, апрель, май. Посмотрим помесячно, какие же энергии для вашего знака. Что для вас будет весна? Март, апрель и май. И на колоде Таро Истока достанем по основным сферам жизни карты. Раскроем эти события весенние. Первая карта — дела, работа, бизнес. Даже если вы дома находитесь, но все равно чем-то же вы занимаетесь. Что-то планируете наверняка, что-то вам интересно, может быть, хобби, творчество. Ну, а для кого-то согласование документов по инстанциям, и так бывает. Итак, дела, работа, бизнес, мои дорогие весы. На весну. Финансы. Денежную энергию посмотрим. Личная жизнь. Достанем карту и потом раскроем значения. Неожиданности возможные на весенний период. Ну и какие приятности для вас, мои дорогие весы, что будет радовать. Достанем карту совет, и мы ее откроем в конце нашего прогноза. Что же март месяц? Повешенный. Но, видимо, с чем-то определенно нужно разобраться. Или какая-то, может быть, как раз история, которая затянулась сверх всякой меры. Вам просто это надоело или может надоесть. И вы скажете: нет, с этим нужно решать что-то. Может быть, раньше вы на что-то закрывали глаза, с чем-то соглашались. Здесь нет. Вам захочется поставить точки. По этой карте мы признаем свое поражение. Что да, может быть, на самом деле, где-то мы строили иллюзии. Или мы думали о людях лучше, чем они оказались. Вполне вероятно. Но вот я говорила, есть данность. То есть случилось то, что случилось. И есть какой-то факт,
который обязательно, не замыливая себе глаза эмоциями, без розовых очков и в то же время без глубокой философии, мы его просто видим и делаем выводы. Сами по себе выводы, своего рода перезагрузка, увидеть что-то с другого ракурса. Может быть, это что-то как раз ваша жизнь. Ничто не дается бесплатно. И призыв признать поражение и ожидать дальнейшего развития событий. И по этой карте нам не говорят куда-то торопиться или спешно что-то завершать и тут же начинать другое. Нет, нам говорят лишь ты что-то посчитай. Может быть, буквально. У кого-то математический подсчет, если вы поддерживали чей-то проект или вы кому-то помогали. Вы здесь можете посчитать и какую-то сумму даже, или еще какая-то, может быть, история. Тут будет очень важно для вас в марте не совершить ошибку. И совершить ее как будто можно будет только одним образом, если мы будем что-то повторять стереотипно. Или мы будем надеяться, что что-то разрешится само. Вот есть как минимум один вопрос в какой-то из сфер вашей жизни, когда правда нужно остановиться и признать в чем-то поражение. Может быть, это какие-то проекты ваши, мои дорогие. Среди вас очень много людей творческих. И, может быть, этих 10 было проектов, а то и много каких-то направлений, которые вы начали, но они на какое-то время, кстати, не продвигались. И здесь вот эта перезагрузка, она нужна для того, чтобы оставить только самое важное, правильно распределить силы, мои дорогие. Давайте мы посмотрим, что для вас в апреле. Король воды. И у нас тут изображен волшебный просто Нептун. Очень красивая карта. Для кого-то из вас вопросы личной жизни могут быть. Или часто по кубковым картам двора у нас проходят наши близкие. Может быть, ваш супруг или супруга, неважно, что у нас король, или какие-то еще другие родственники. Хотя именно в этой колоде, знаете, гармоничное сотрудничество нам обещают по этой карте. И знаете, когда романтические отношения, когда один другого бережет. То есть вот именно бережет, дорожит, вот такие доверительные. И одновременно, когда мы боимся обидеть любимого человека, когда вас боятся обидеть. То есть вот есть какая-то, знаете, полная гармония на апрель. Ну, есть по этой карте еще и щедрость. Это вы можете оказаться, мои дорогие, весы в таких энергиях, мало ли, может быть, вам захочется делать подарки. Почему нет? Это не обязательно чьи-то энергии, хотя так тоже может быть. Это вы можете быть в таких легко-романтических, в каких-то субстанциях, как будто, да, в настроении вот в таком, когда мне хочется дружить со всем миром, мне хочется дарить улыбки, возвышенное какое-то, повторюсь, романтичное настроение. Но для кого-то из вас, все же я бы сказала, для вас больше конкретики и какой-то реальности вам это будет помогать. Может быть, в отношении вас появится такой человек, который хочет с вами связать жизнь. Или в целом, нам говорят, на апрель продуктивный месяц, который мы можем решить какие-то вопросы по поводу финансов через дипломатию, когда вы сумеете с кем-то попросту договориться. Или эта карта будет говорить: не навреди опять же себе, аккуратно что-то продолжай и умей сглаживать острые углы. Ну, у вас это получится. Хотя мы откроем потом на картах второй стока, больше конкретики добавим. Но у кого-то либо личная жизнь может проигрываться, или, повторюсь, вопросы денег. Май. А вот здесь уже идет воздух. Знаете, вот не очаровываться по королю воды в апреле, чтобы потом в мае не разочаровываться, мои дорогие весы. Правда, по четверке воздуха, посмотрите, сидит девушка-ангелочек. Ну, так как будто грустит. Или в задумчивости, как будто нужно с чем-то определиться. Вот смотрите, начинается у нас аркана повешенный, старший аркан, нам говорят, не торопись, но, видимо, может быть, весенние энергии где-то вас могут так захлестнуть, больше где-то возвышенного оптимизма какого-то будет по королю воды, или захочется обманываться, вот буквально и так может быть, потому что это легкость на подъем, это много романтики, это много вдохновения для людей творческих, это, вообще такой посыл
посыл, когда можно создать шедевр. Правда, вдохновение может бить через край. И на самом деле это здорово. Но, видимо, в мае где-то вы начнете быть реалистами, вы точно сделаете правильные выводы. Это, если мы берем классические колоды Таро, это когда я складываю оружие. Вот так звучит эта карта. Когда что-то, может быть, мы и совершали, но теперь видим точно, но овчинка выделки не стоила. Это карта самоанализа и временного затишья. Здесь расставить правильно приоритеты в мае месяце для вас будет очень важно. Ладно, дела, работа, бизнес, семерка жезлов. А вы знаете, вы вообще можете включиться в те дела, которые нужны людям больше, чем вам. И по карте посмотрите, как будто жезлов много, но человек поднял руку и показывает, как будто стоп. Вот не торопись в чем-то участвовать. У него в руке жезлы, но он говорит стоп кому? Тем, которые держат остальные 6, пытаясь на него воздействовать, может быть, к чему-то склонять, может быть, уговаривать, участвовать в каком-то деле. И по семерке это есть воздействие со стороны на нас всегда. И в данном случае по жезлам это людское воздействие. Или настоятельные какие-то рекомендации выполнить определенную работу или участвовать в каком-то проекте. Но по семерке нам говорят, держись нейтралитета. Имей обязательно шаг для маневра. Отступить, может быть, на полшага хотя бы назад, чтобы перевести дух и правильно сориентироваться, что же происходит, стоит тебе этим заниматься или нет. Будь тем же самым дипломатом, чтобы уметь держать паузу или уметь уйти вот в этот самый нейтралитет. По семеркам, повторюсь, это воздействие на нас, когда кому-то что-то либо нужно, вот именно по жезлам. У нас как бы хватит сил душевных и физических противостоять или выдержать какое-то соревнование. По сути, ведь это карта соревнований. Но главный вопрос, который мы должны до этого задать, а надо ли? Чтобы не потерять впустую, не растратить как и силы, так и энергию. И время, мои дорогие, какие-то для себя, видимо, все же стоит наметить приоритеты с самого начала марта, иначе есть такой риск, уведет нас куда-то не в ту сторону. Может быть, по семерке жезлов что-то нас и получится, какой-то проект. Что-то же вот в апреле как будто радует. Но, видимо, впоследствии, в мае, если положить на одну чашу весов потраченные усилия и какие-то на другую чашу бонусы, но явно усилия могут перевесить. Вы о чем-то можете потом как будто сожалеть, понимаете? Поэтому для вас, знаете, вот настойчивость, которую нужно применить к реализации собственных проектов, уделить внимание своему какому-то пути. И если с вами спорят, не соглашаются, по этой карте тоже у нас как будто свой личный путь. И, может быть, в этом проигрывается именно настойчивость, продолжать какое-то свое намерение. Может быть, какие-то будут трудности, но самое главное – верность себе и собственным принципам. Будьте стойкими, будьте мужественными, правда. Финансы. Ух ты. Как? 15-й аркан, мои дорогие. Если вообще на финансы есть возможность заработать деньги, крупные деньги. Но будьте аккуратны. По Плутону в Водолее мутные сделки раз и азартные игры два не будут проигрываться хорошо. Они могут проиграться раз, но по мутным сделкам пройдет какое-то время, и к нам обратка прилетит через энное количество даже лет. Тайное станет явным. Также и по азартным играм. Сначала мы входим в эту азартную игру, получаем какой-то бонус, а в последующем можно проиграть. Все. Но это я так попутно. Это лет на 20, правда. Ну, конечно, у каждого своя история и свое видение, но попутно я говорю, чтобы не было иллюзий. Так вот, для кого-то из вас 15-й аркан может проиграться деньги, подарки, которые, я как сказала, король воды, вам хочется кому-то сделать подарок. Или какая-то личная история, когда, ну, хочется быть меценатом, если у кого-то есть возможности, правда. С другой стороны,
Если мы не делаем ничего чересчур, не ослабляем где-то хватку, держим в фокусе внимания любые финансовые вложения, траты, что-то подходим рационально. Все-таки ваш знак рациональный, интеллект, воздух. Поэтому что-то просчитываем, не поддаемся эмоциям. Есть возможность заработать деньги. Но правда и по дьяволу, повторюсь, их потратить точно так же есть возможность, поэтому будьте реалистами, мои дорогие весы. Какую-то вы ошибку не должны повторить. И вот как у китайцев, не делай ничего чересчур. Вот по 15-му аркану не делайте ничего чересчур. Оно не будет во благо, как будто так. Идем дальше. Личная жизнь. И опять семерка, семерка чаш. Это вас могут, или вы где-то готовы обманываться. Ну, правда, вдохновение, вот ничего не скажешь. Здесь больше романтика, здесь бабочки могут быть в животе, почему нет? Это мы можем быть чем-то воодушевлены. Так вот, воодушевляться это прекрасно. Романтика, вдохновение это вообще необходимо. Но в какой-то период времени надо спускаться на землю и говорить так, что есть по факту. Вот я буду сейчас, сегодня реалистом и подсчитать плюсы, минусы, что есть в реальности, что бы вы хотели осуществить и что вообще из всего получается по факту уже приложенных ваших усилий. Есть тут такой момент по семерке чаш, как я говорила, семерка, это воздействие со стороны, может быть, и сама атмосфера для вас такая вот радужная, приятная, хорошее настроение. Нам об этом уже не одна карта сказала, что ну уже как минимум в апреле, так это точно. Но быть реалистом, не, повторюсь, наверное, не очаровывайтесь, чтобы потом не разочароваться. Может быть и так. По этой карте нам говорят, конечно, в плюс воображение, фантазия, но какие-то начинания. Может быть, знаете, как более гибким, научиться обходить острые какие-то углы. Это все же на личную жизнь. Не создать какой-то конфронтации. Вот в этом плане семерка чаш будет со знаком плюс. Но возможности, мои дорогие, будут. Давайте мы немножко раскроем семерку чаш и узнаем для тех, кто в паре. Будь то вы живете с партнером или вы человек семейный. Для тех, кто в паре. Карту пояснения. А здесь нам про любовь, про взаимопонимание. У кого все в паре хорошо, ну, наверное, еще лучше будет. И посмотрите, двое влюбленных, как будто чаши в пространство посылают. Вы будете со своим партнером что-то планировать, это точно. У кого-то это может быть просчет бизнеса, почему нет? Личного, семейного или какие-то ваши далеко идущие планы. Здесь может проиграться последующий переезд, ну или еще какая-то задумка, у кого-то банально, может быть, ремонтировать вы будете вместе, слаженно, ну, я имею в виду не вы непосредственно ремонтируете, но сам проект обсуждать, вдохновляться, вот как будто общее дело. Ну и, безусловно, гармония, взаимопонимание, прекрасный период, по крайней мере, как раз нам об этом говорят двойка чаш, карта любви, карта искренних отношений. Для тех, кто в сложных отношениях, ну, они таковыми были и, наверное, где-то останется, но скорее вы будете тут что-то либо завершать, либо надо увидеть, карта нам об этом говорит, увидеть какую-то реальность, не строй иллюзий. Если какая-то история недопониманий уже превозмогла временные рамки, и что-то нечего как будто затягивать дальше. Или какой-то отрицательный опыт, все-таки это настройка мечей, израненное сердце. Уже была, может быть, не одна ошибка, а были допущены вами ошибки, которые вы потом анализировали, и где-то так себя корили, зачем я все затянул, или зачем я продолжала эти отношения, которые ни уму, ни сердцу, и толку никакого. И почему я доверялся или доверялась, такое тоже может быть. Но это уже, посмотрите, это то сердце, которое как льдышка. Нас уже что-то не ранит. Это тот период, когда на смену переживаниям или какой-то болевой точке уже приходит здоровое равнодушие. Да, мечами пронзенное сердце, но оно не болит, не горит. Уже все отболело, отгорело, все, что могло, произошло, и вы будете подводить итоги.
Я не могу сказать, конечно, для всех 100%, но как будто и карты советуют самого себя не разрушать, не пропускать где-то через эмоции, а увидеть, что есть по факту, событие, ситуацию, и это оставить в прошлом как опыт, чтобы второй раз или какой-то еще раз не повторить ошибок. Для тех, кто один или одна. Ну, вы знаете, десятка монет, кто-то, не только про деньги эта карта, это про благополучие. И кто-то из вас, завершая одну историю разочаровывающую, скорее всего, будет уже готов строить новые отношения. Правда, вам захочется как будто нормальных человеческих отношений, основанных на доверии, на взаимопонимании, на никогда не на упреках каких-то, или когда один пытается манипулировать другим. Вот вам кардинально другого может захотеться. А для кого-то из вас это деньги, мои дорогие, причем деньги большие, может быть. У кого-то это могут быть вопросы наследства, кстати, могут проиграться. Или какие-то еще бонусы, может быть, и была та сумма, которую вы длительное время ожидали, она где-то там все либо с документами не согласовывалась, либо не доходила. По десятке монет успешный бизнес, успешные заработки, пассивный, если где-то доход, ну, только мы говорили, аккуратны будьте, мы ничего не нарушаем. Здесь тоже как будто деньги вы получите. Или карта благополучия в целом, период сам по себе благополучный, с деньгами. И личная жизнь, когда, знаете, хочется возвращаться в свой дом, кто-то из вас будет как раз заниматься вопросами либо жилища, либо переезда, либо поиска жилища, либо купли-продажи, или где мое место, там, где мне хорошо, где я могу расслабиться, побыть с собой наедине или среди своих близких. Вот у каждого немножко по-своему, но десятка монет – это карта благополучия. В любом случае, любовь и благополучие для вас, мои дорогие весы. Неожиданности. Карта император. Будьте внимательны. Вы можете столкнуться с людьми, которые наделены властью. Это в первую очередь власти. По этой карте мы власть уважаем. Не пытаемся прыгать через голову начальника, руководителя. И если приходим к чиновнику, и какой-то вопрос в одном кабинете мы не можем решить по той или иной причине, мы этому чиновнику ничего не доказываем. И даже если он нам говорит, вот еще там 5 кабинетов надо пройти, поверьте, быстрее пройдете 5 кабинетов, нежели будете спорить с этим чиновником. Вот когда мы уважаем власть, она нам помогает. Вот, наверное, вот это основное, что нам говорит карта. Для кого-то из вас это вы можете стать таким чиновником. Это вы меняете статус, мои дорогие. У кого-то через деньги. Видимо, вот этим рациональным человеком для вас очень важно быть. Или для вас, может быть, ну, как какие-то возможности новые открываются. Может быть такая ситуация, когда вам придется обращаться в какие-то инстанции, когда, знаете, нужно выяснить, как поступить или как себя обезопасить. Вот может быть и так тоже на какой-то последующий период. Но статусная карта в неожиданностях может и знакомство вам такое подарить. Кто знает, пошли решать какие-то вопросы и познакомились с таким человеком, и как-то повернулась ваша история личная в другой тональности и в другую сторону. У кого-то проиграется и так. Приятности. Карта жрица. Это та, которая между прошлым и будущим. Это та, которая знает, как поступить правильно. Это та, которая знает все. Это та, которая умеет пользоваться как раз своей интуицией. И повторюсь, мы говорили, интуиция – это тандем интеллекта, основанного на опыте. Поэтому в приятностях вы можете обнаружить, что прежние мои мысли, то, что я где-то предполагал или уже просчитывала, может быть, и сомневалась в себе. А тут тайное становится явным, а ведь правда. Есть какая-то другая реальность, и я как будто знала или знал. Это карта тайны. В приятностях какие-то тайны могут открыться или какие-то новости вас словно найдут. По этому аркану вы сами можете, как в приятностях, о себе много не говорить, и где-то карта об этом советует. Храните молчание. Удача любит тишину, удача любит, как и успех, ну, где-то, когда мы не предвосхищаем. Для кого-то из вас, мои дорогие, сложные отношения.
кстати, с учетом тройки мечей. Может быть, был какой-то любовный треугольник, и кто-то из вас, неважно, девочки меня или мужчины смотрят, вы можете прийти к выводу, а мне надоело быть за кулисами. Мне надоело быть на вторых ролях. Если я и буду на вторых ролях, то это когда по аркану жрица больше это мы для себя что-то делаем, или когда мы рассчитали правильно какую-то стратегию, понимаем, что да, в этот период времени, ну не время мне на авансцену выходить, но так, чтобы меня держали где-то в углу, вот с этим вы, скорее всего, не захотите согласиться. И ваша будет сильная позиция, когда все же по верховной жрице она никого не предупреждает, что собирается делать, но действует она очень аккуратно. Чтобы не навредить себе, она сама как будто хочет оставаться в тени ровно до того момента, сколько это необходимо. И, может быть, вот вам такие энергии и будут помогать. Но, повторюсь, это не посредством, что кто-то вас так пытается на вторые роли отвести, а когда вы, ну, из желания себе не навредить, действуйте именно так. Карта Совет, девятка чаш. Шикарная карта самодостаточности, денег. Когда какой-то проект у вас осуществляется, когда есть и возможности по девятке чаш, хоть и чаши вроде как чувства, но нет, здесь про материализм, мои дорогие, нам говорят. И это карта исполнения желаний. Как будто ваше желание исполнится. Нам не говорят, что это будет в период весенний. Видимо, что-то и весной, безусловно, состоится. Но как будто ваше желание нужно продолжать исполнять. Может быть, от вашей настойчивости, где-то трудолюбия, безусловно. Это карта самодостаточности. Это не та самодостаточность, которая сваливается нам, потому что что-то нам предложили. Нет, это то, что мы построили сами. Это то, что мы сами наработали. И вот тот результат мы и получаем. Где-то карта говорит, как ты проработаешь, как ты проведешь это время, такой результат и получишь. Но этот результат будет восхитительным, если вы правильные какие-то ориентиры возьмете в течение весны. Потому что продолжение словно следует, мои дорогие весы. И это то продолжение, которое вас как и вдохновит, так и порадует. Может быть, придаст новый вкус свободы, новые перспективы, может быть, увидеть мир. Все-таки, если мы говорим денежная карта, да, или конкретно материальная, а тут на деньги у вас 15-й аркан. Помните, мои дорогие, наверное, что деньги это не само по себе какое-то накопление или, ну, как будто собрать там нужно сумму. Деньги это один из способов взаимодействия с миром. И знаете, для вас будут очень важны путешествия. Когда в минуты хандры или когда что-то идет не так, позвольте себе недалекое путешествие. Вам как будто будет очень важно увидеть, вот как по аркану повешенный, словно жизнь с другого ракурса. И правда, в путешествии мы возвращаемся всегда совершенно другие. Позвольте себя больше вдохновлять. Перекладывайте на себя, мои дорогие, весы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.